А по миру бум цыплят, удивительных ребят, тех, что были в скорлупе 1000 лет, а может 2. А теперь вот раздуплились и в привычном усомнились. И когда петух-оратор прославляет инкубатор, обещает жизнь в тепле и раздолье во дворе, те с восторгом не спешат, в оба в суть вещей глядят. Видят, полки все в говне, и топор лежит на пне. Тут сидели и квахтали те, кого уже сожрали, а петух опять свою. Тут прекрасное гнилье. Мы ж летать все не умеем, сами без еды замлеем. Вот отличный комбикорм, и грядет волна реформ, а цыплята гнут свое. Что-то, блин, у нас чутье, что летать учиться можно. Да, местами это сложно, но раз крылья подрезают, значит, этого лишают. А петух протяжно, эх, сомневаться — это грех. Но никто уже не слушал, кто летал, кто травку кушал. Эти цыпы не из тех, что боятся слова «грех». Предпочли свое чутье, а не петуха нытье. И погнали ради шутки сквозь вину и предрассудки. А петух остался бдить и собой других кормить.